Здравствуй, мой дорогой зритель, рад приветствовать тебя на канале Гриммера. И сегодня мы с тобой продолжаем наше путешествие, значит, в Loop Hero. Да, именно в него. Продолжаем собирать мир по кусочкам, по частям. В прошлой серии мы с тобой что сделали? Мы с тобой построили притон и хижину травницы. Хижина травницы теперь нам будет давать какие-то исцеляющие зелья, судя по всему. А притон позволяет нам играть за нового персонажа. Также мы с тобой в прошлой серии, если вдруг ты не помнишь, убили босса первого. Вот этого вот, Лича, собственно. И попробуем мы сегодня с тобой, что правильно, поиграть за Плута. За Плута. Вот, попробуем мы с тобой поиграть по нашей пусиплеерной стратегии, конечно же. Конечно же, по нашей пусиплеерной стратегии. А почему нет? Это что такое? Количество собранных трофеев для обмена на награды в лагере. О, окей. Все, убивая врагов, лутаем трофеи. Вот. Так, давай сразу поставим куда-нибудь вот сюда. Не, давай куда-нибудь вот сюда поставим рощу. Тогда мы сможем поставить сюда два маяка с тобой. Дорожных этих. Не маяка, а дорожные фонари. Два дорожных фонаря. И быть красавчиками, счастливчиками, собственно, да. Что это у нас такое? Почему? Я что-то подзабыл. А почему Плут так хорошо, собственно, урон отражает? Непонятно. Да. Будем разбираться в этом вопросе, опять же. Так, а у нас тут... Давай сразу выстраивать нашу структуру этого горного массива. Так, если он будет стоять здесь, ну, все, уже под 2 получается, да, мы никак не поставим. Но, чисто теоретически, ну, этот будет считаться привязанным сюда, и я уже экспериментировал с этим моментом. То есть, если из этого леса кот перейдет сюда, то на него не будет работать фонарь, потому что он как бы числится в этом лесу. Да. Давай сюда поставим. Там, может быть, еще выпадет парочку фонарей, как бы туда-сюда. Сейчас возьмем, представляешь, сейчас прикинь, вот если возьмем и прям с первого захода убьем босса. А что будет? Будет красиво. Слушай, я не понимаю, ему вообще прям не падают эти, что ли, шмотки? Он их только в лагере обменивать может на что-то? Это, кстати, было бы довольно любопытно. Хронокристалл. Предлагаю ставить его так, чтобы он был у нас встречался, да, так сказать, в местах наименьшего количества сражений. Например, вот здесь. Не, давай вот здесь, вот, чтобы вот поменьше боев можно было встретить на пути и меньше времени пораскипывать, как следствие меньше мобов спавнить. Что очень даже оптимистично звучит на самом деле. 2 луга. Так, стоять. Вот оно, как это работает. Да, давай откроем сразу наш инвентарь, чтобы видеть, сколько там у нас этих. Ботиночки на 9% уклонения пойдут. Топорик. Подожди. 4,6, а тут 4,6, а тут еще 10% контур-удар. Ну и топор во вторую руку, я считаю, довольно-таки неплохо звучит. 3% уклонения. Неприятно. Так, здоровье. Здоровья много. Здоровье, либо бонус уклонения и шанс крит урона. Много здоровья. Здоровье, как бы, пока оно полное. Пусть его будет много, да? Пусть его будет много, чтобы меньше получать по лицу впоследствии. А вот он, собственно, и первый дорожный фонарик. Вот сюда мы его поставим, второй вот туда вот влепим, и все у нас будет с тобой кошерно и хорошо, так сказать. Так, гора. Строим горы.
Тем временем строим горы. Я думаю, что... Ну-ка, давай так прикинем. Прикинем. А, не, ну тут можно ставить, да, сокровищницы. И тут можно ставить. Ладно, пусть тогда пока лежат, пусть будут. Карточки. Глядишь, гору полностью соберем, потом поставим. Ну, либо сейчас уже начать выставлять. Да? Сейчас начнем выставлять. Постепенно. Я думаю, что это будет верной стратегией. Сюда. Давай сразу вот так поставим. Вот тут у нас не будет луга. Почему, спросишь ты меня? А, нет, будет. Теперь он тут от хронокристалла нормально все получится. Окей, ставим. Очень вот это вот строительство, конечно, такое. Как бы тактика-галактика просто начинается. Вот сюда надо было кладбон, короче, наверное, всандалить, чтобы могли переходить на кладбон, но... ну какая разница, да, собственно? А разницы нету. Давай кладбище пусть будет здесь, допустим. А роща пусть будет здесь, допустим. Луга продолжаем ставить. Пока что не прокачанные луга, но хоть какие-то пусть стоят. Я думаю, что хватит нам и это. Это что такое выпало? А ну-ка стоять. Живое волокно. Так, растущий, живущий, стареющий фрагмент материи, в более широком смысле вещество, организованное весьма интересным образом. 9 кусочков волокна складываются в целую сферу эволюции. Я вот не знаю, раньше нам выпадала подобная вещь или нет, потому что, по-моему, что-то вот с эволюцией связанное, кажется, я видел. Но ощущение такое, как будто бы раньше этого не было. Ладно. Опа. Так, переодеваемся. Время переодеваться. Бонус уклонения. 16%. Считаю неплохо. Считаю очень даже неплохо. Ну там вот контрудар типа 10%. Звучит, конечно, гораздо более приятно. Давай так. Шанс на критический урон. 10%. На 140% урона. Вот как это работает. Ну, в принципе, без, как бы с 10% шансом, я думаю, что нам нет смысла повышать урон. Но, видишь моментик, да, как бы есть плюс 12% шанса, но меньше здоровья будет. Думаешь, что это того? Я вот думаю, что мне кажется, да. Вот. И жертвуем 10% контрудара, я думаю, в обмен на 8-12. На 8-12 урона. Просто чтобы повысить урон. И чтобы все было красиво. Смотри. Нам типа 9% уклонения. Нормально. Да, хватит. 25 суммарно. Вообще отлично. Зато посмотри. О, горку собрали. Собрали горку с тобой. Мы с тобой молодцы. Целая гора. Все луга цветущие наши в текущий момент. Гора собрана. Много ресурсов. Гарпии начнут прилетать. Дополнительный лут будет. Уже неплохо, я считаю. Уже прям очень даже хорошо. 22%. Что-то мне подсказывает, что стоит нам собирать шанс крита на этого молодого человека. Давай выставим вот сюда вот луг. И рощу вот эту вот куда-нибудь. Вот сюда, наверное, поставим по пути нам. Очень интересная механика, на самом деле. Да, вот в механическом плане очень интересная игра, потому что как бы у тебя вроде как и... Да, вот воткнем. Один персонаж, у него открыты одни слоты, и он работает по одному принципу, типа ему сразу выпадает все вот это вот сюда. Второму персонажу не сразу, но у него еще и слоты-то другие вообще открыты.
Типа, очень прикольно. Мне нравится, как они реализовали. Очень, я считаю, классная игра. 46 крит. В принципе, неплохо. Дорожный фонарь. Я считаю, что мы вот тут вот закончим нашу фонарную экспозицию, так сказать. А можно всандалить, короче, еще, допустим, вот сюда вот третий, который будет, получается, покрывать раз, два, ну, всего лишь 4 клетки, с одной стороны. С другой стороны, мне кажется, должен он работать очень качественно. Слизнячок. Слизнячок, кстати, ни одной казны еще не упало. Очень грустно мне от этого. Потому что ятаган. Ля какой. Ну вот тут мы меняем однозначно прям на ятаган, потому что... Почему нет? Крит урон. Мы теряем 4% уклонения, но оно, блин, ну 25 вроде неплохой процент, но не то чтобы прям очень хороший, да? Тут ради максимального здоровья мы точно переодеваемся. Да, но крит урон, в случае, если он прокнет, будет уже 200%, а вот это хорошо. Это 200%, это прям кошерно. Типа, просто в 2 раза больше дэмэджа нанесем. Звучит прекрасно. Да, еще какая-то новая. А ну-ка. Пауза. Аморфная масса. Что это? Текучее месиво однородных элементов. Податливая, воплощающая пассивную пластичность. Воплощение пассивной пластичности. 10 капель в сферу единства. Это, мне кажется, материалы, которые нужны будут нам впоследствии для апгрейдов этих построек. Ну, потому что как бы в строительстве я их не видел, а вот там для апгрейдов построек какие-то непонятные шарики нужны. Я думаю, что это они. Ля, расплодились уроды. Надо строить в этом месте нам с тобой интересные штуки. Слушай, вот и казна подъехала. Все хорошо. Сейчас начнем тогда выставляться. Выставляться начинаем. Я думаю, тут мы ставим луга. Вот так вот, я думаю, мы ставим 2 горы. Вот так вот, я думаю, мы ставим прям 2 скалы. Так, мы ставим еще один лук. И вот так еще 2 скалы. Получая самый хороший бонус от гор. И вообще все хорошо у нас получается по итогу, да, с тобой? Так, кортик. По поводу замены кортика. Бонус уклонения 16. Но нет, тот приятнее выглядит. Тут у нас что? Уклонение, защита. Уклонение как бы на 1%, вроде и защиту повышает, но пока что мы не сильно страдаем. Я думаю, что пока что ладно. С 5% вампиризмом, нанося... Сколько? Подожди. 8. Ну, на 4 можем лечиться спокойно довольно-таки. В подобных условиях. Думаю, что мы вот сюда вот ставим казну. Сюда мы ставим фонарик, чтобы чуть-чуть тут поддушивать вот это все дело. Это все дело. И давай пока вот так вот поставимся. А там уже дальше посмотрим. Просто тут можно, на самом деле, вот сюда вот лук будет вставить. Если так вот подумать. На 2, на 3, на 3. Давай вот здесь поставим вот эту штуку. Ну, пусть будет вот так и вот так. Я думаю, это хорошее решение. Выхватываем по лицу. Смотри, здесь... Здесь, я думаю, мы можем этот лук поставить. Нужно сейчас нам будет лечиться. Лечиться получше бы хотелось бы очень сильно. Ну-ка. Ля-ля-ля-ля-ля. Сколько всяких ништяков нападало. Что у нас тут? Защита и шанс крит урона. Кстати, вот вместо кого? Вместо ятагана. Вместо ятагана мы ставим вот это. Вот. Получается красиво. Здесь. Угу. Здесь мы однозначно ставим вот это.
Теряем 40% крит урона, но приобретаем много уклонения. 35% теперь шанс уклонения, но потеряли 40, получается, да, 40% крит урона. Неприятно, конечно, да, но с другой стороны, поживучее будем, поприятнее будет житься в целом. Я так думаю, вот, так сказать, вот что я думаю по этому поводу. Вот. Сюда, наверное, стоит, да, наверное, стоит куда-то в те степи воткнуть еще один фонарь, попытаться, чтобы он перекрывал нам часть этого. Вот сюда, вот, наверное, на угол. Или вот сюда. Наверное, вот сюда, чтобы он перекрывал и рощу по обе стороны, да, и вот этот мерзкий лагерь уродцев. Тогда в таком случае мы можем ставить рощу вот сюда. Следующий фонарь мы задумали ставить вон туда. Так, здесь что у нас имеется, да? Луга... Я думаю, пока ставить его. Пока оставим этот луг. Я думаю... А, вот и казна подъехала. Подъехала казна. Давай казну поставим сразу вот сюда. Здесь нормально вот так вот можно ее лугами обставить и не геморроиться особо по этому поводу. Хронокристалл пусть стоит. Поехали дальше. Слушай, а неплохой такой. Еще один хронокристалл. Я думаю, что мы с тобой сейчас, может быть, хотя бы глянем на первого босса. Я не говорю, что мы его прям убьем, но хотя бы глянем. Глянем на него однозначно. Так. А что у нас тут? Тут у нас... Возможно, вот тут все, в принципе, можно просто горами закрывать, да? Но на текущий момент... Я думаю, что мы вот сюда поставим гору. Ну и там по краешку скалы, а вот в центре горы навтыкать. Так. Блин, на 3. Она так и так на 3, да? Ну вот так на 2. Давай сюда воткнем. Сюда воткнем. Вроде там не так много боевых моментов встречается. Шенуплут прям неплохо прохватывает по лицу, я вот что могу сказать. 35% уклонения вроде есть, но как-то по ощущениям, как будто они не так хорошо, что ли, работают, как хотелось бы. Там сейчас будет сразу пачка волков. Так, вот сюда поставим кладбище куда-нибудь. Или вот сюда. Давай сюда. Ресурсы собирать в любом случае нужно. Промахи идут, промахи летят. Промахи это всегда прям хорошо, это почтительно. Почитаемо. На самом деле, не знаю, мне не очень что-то прельщает вот эта система того, что лут куда-то вот туда вот утекает в закрома, и получаем мы его как бы с задержечкой. Я не знаю, почему мне это не очень нравится, система. Но почему-то она мне не очень нравится. Хочется кинуть забвение вот в этот лагерь. Как думаешь, у этого, получается, у главгада, у него будет... Ой-ой-ой. Слушай, ну вот тут вот так мы перекроемся, я думаю. А у главгада у него будет такой же замок Лича? Или как это будет работать? Вот это вот очень такой большой вопрос. На 7% шанс крита поднимаем. Урон по всем. Либо же бонус уклонения 16% потерять. Блин, ну бонус уклонения 16% потерять это вообще не прикольно, я считаю, в нашей текущей ситуации. Я бы собрал побольше уклонения, потому что, ну как бы, знаешь, сама вот специализация, так сказать, да, нашего персонажа, она вот как бы предрасположена к тому, чтобы собрать на него как там 100% уклонения и просто стоять крысить. Мне кажется, что это было бы правильным решением, скажем так.
Луга нужно вот сюда вот собачить. Да слышь, ты умри, а. Так, вот теперь мы останавливаемся, да? Смотри, у нас 200 хп, одно зелье, прям очень плохо это. Вот то, что одно зелье, это прям очень плохо. Можем немножечко перекинуться. Потеряем 3% уклонения, но получим прям хорошо. Тут у нас что? Да, и я не могу, кстати, провести вот эту вот махинацию с перекидкой здоровья, чтобы, заходя в лагерь, просто надевать самый крупный доспех и, заходя в лагерь, лечиться на большее количество. Так, что у нас тут? Уклонение 7%, ну, такие сетапки посредственные. Шанс крита на 10% повышается. А там защита. Ну, давай, наверное, пожертвуем защитой в пользу 30%. Это прям хорошо. Мне кажется, что это будет прям хорошо. Чистый, ну, крит урон 30% потерять, но при этом взять броню, которая чуть побольше. Побольше здоровья просто дает. Что думаешь, друг мой? Я думаю, что ты думаешь, что нужно идти. Я тоже так думаю. Хотя, скорее всего, подумал ты, что дурак, иди, в лагере. Не вот это вот тут. Не устраивает вот этот вот бесогон какой-то непонятный свой. Так. Мы ставим... Ай, блядь. Мы... Нет, вообще нет. Мы вот так вот, наверное, поставим раз. А мы поставим... Вот так, 2. Поставим куда-нибудь сюда. Сюда. И давай перекрываться скалами здесь. Потихоньку, понемножку. Тут, смотри, много здоровья. Крит урон. Бонус уклонения и защита. Я считаю, вот это более нужная для нас сейчас броня. Тут, ну, как бы такое. Хорошая краса выпала, мне кажется. Прям очень. У нас теперь 30% шанс на этот. Смотри, если мы поставим сюда, она будет перекрываться с двух сторон. Ну и как бы зачем она нам надо? Вот если поставим сюда, то вообще гора с 4 сторон. Гора, перекрываемая с 4 сторон, это звучит прекрасно. Кажется, мы умираем. Что, есть скелеты стали какими-то более живучими, я не понимаю почему. 127 урона я только что заметил. Охренеть, что за урку. Вы погибли в бою. Ну, окей. В принципе, ладно. Можем ли мы с тобой что-то здесь построить сейчас? Да, как бы мы, так сказать, сходили посмотреть. О, кузня. Построим с тобой кузню. А почему бы и нет? Кузня, там вот я помню, что... Подожди. А кузнец всегда найдет себе работу даже и после конца света. Позволяет начать экспедицию с начальной экипировкой воина. Открывает доступ к созданию инструментов для лагеря, если построен пункт снабжения. А если я пойду за плута, неважно, я тоже начну с начальной экипировкой воина или нет? Наковальня у нее брюхо, да это же маленькая кузненька. Ё-хо-хо. Ты не представляешь, как я соскучился по жару печи и запаху металла. Я представляю, плюс-минус представляю, брат. Парень, теперь можешь быть уверен, мы не останемся без доброго инструмента. Может, и в твои походы чего пригодится. Такому энтузиазму можно позавидовать. Что-то мне подсказывает, что тебе также не чуждо морское дело. 1000 гвоздей, как ты узнал? Неважно. Впрочем, так и есть. Но не переживай, я докажу, что эти руки удержат не только штурвал в бурю, но и кузнечный молот. Хоть 10 дней без сна и отдыха. Да, ну, как бы окей. Я и не против, на самом деле, братан. Ты как бы себе не представляешь. Слушай, за плута прям нужно прям пусть-плеерить, мне кажется. Я просто не понимаю, может, пока что его основных приколов. Но мы с тобой сейчас, знаешь, что идем? Мы оставляем нашу пусть-плеерную колоду, потому что... давай добавим поле битвы, разве? Да, давай добавим поле битвы. Просто мне кажется, что иначе нас как бы прям разуют. С полем битвы у нас будет больше шансов лутать
что-то приятное. Вот так вот, да? Как бы по пути дороги. По пути дороги плутать что-то приятное. Так, идем. Идем. То есть, да, я даже... Сука, щит. Ну, в любом случае, неплохо. Есть стартовый армор, есть стартовый щит. Ой, тыкалка стартовая. Это уже прям хорошо, я считаю. Прям приятно. Так, ну слушай, давайте сюда вот кладбище, допустим. И, допустим, куда-нибудь вот сюда рощу. Будем собирать ресурсы потихонечку, понемножечку. Это даст нам дополнительный металлолом потом. Тоже неплохо, да? Во всем нужно видеть свои плюсы. Здесь, слушай, здесь хорошее место для горы. Всегда мне нравится вот в этом углу строить гору. Почему? Не спрашивай, даже я сам не понимаю почему. Но очень приятная мелочь. Здесь сюда мы не сможем втиснуть казну. Хотя, наверное, смогли бы, если... Подожди. Если бы я не ставил, я бы смог поставить казну. Ну, смогли бы, да. Но мы не будем. Мы не будем. Почему, спрашиваете меня? Потому что я так хочу. Вот и все. И тут неплохое место для того, чтобы скидывать, если что, лишние горы. Как показывает практика, зачастую лишних гор прям, ну, вообще не бывает. Да, когда-нибудь сюда вот поставим эту штуку. Сюда поставим лук, чтобы лечиться. Да, и сюда, я думаю, гору поставим. Найдем потом, если что, место, куда мы поместим нашу штучку прекрасную. Так, давай поставим вот сюда. 4, 6, 3, 5. Плохо. Опа, 7, 11. Вот прям хорошо. Так, заменяем. 7, 11, 7, 11. Вообще прекрасно. Максимальное здоровье выше. А здесь что? Максимальное здоровье чуть выше. И крит урон на 26%. Ну тут прям хорошо по максимальному здоровью. С другой стороны, наверное, я хотел бы с учетом цифр, которые тут обычно даются... О, шанс крит урона. Вот это папе надо, так сказать. С цифр, которые туда как бы вылетают на крит урон, вот сюда вот в прибавку даются, я бы, наверное, хотел собираться через крит урон и пытаться ваншотать просто всех, как бы. Просто приходить и говорить, пошел вон. Почему скелеты дважды их тебе нужно убивать? Вот этого я вообще не понимаю. Совершенно, абсолютно не понимаю. Что за вот это вот? Так, стараемся делать так. Что за кровотечение? Блидинг. Мне интересно, он мне перейдет в следующий бой? Или он как бы действует в одном бою и как бы в нем и остается? Вроде не перешел. Вроде все хорошо. Зелья пока не тратятся. Тоже звучит весьма многообещающе. Роща. Давай куда-нибудь сюда поставим рощу. Так вот сейчас пытаемся раскидать как можно дальше друг от друга все это. Я не знаю, вдруг мне на плуте это поможет. Просто как бы на воине мне помогало все немножечко иные приколы мне помогали. Скала. Ну пусть скала будет. Пусть скала, я думаю, будет пока что там лежит. Я думаю, пусть лежит, потому что для строительства горы она нам не нужна. Сейчас. Хочется, наверное, чего-то немножко иного. Тут у нас что? Контрудар, бонус уклонения, критический урон. Блин, 10% шанс крита звучит очень сочно. Наверное, его я и оставлю пока что. Пока что его я и оставлю. Давай вот сюда вот скалу. Ой, лук поставим. Ладно, давай скалу тоже скинем. Или пусть будет. Не, пусть будет. Но тут прям хороший бонус уклонения получится, да? 11% к моим 3, которые у меня уже. 11 минус 3. Ну подожди. Просто 11 будет, да? Ну такое. Типа...
Мне кажется, он того не стоит. Но 20 против 10% это прям очень сильно, мне кажется. Это прям я считаю, очень сильно. С другой стороны, что, может, мы можем что-нибудь поменять? Может, просто взять больше здоровья и одеть вот эти тапки? Слушай, давай возьмем больше здоровья. Понижаем шанс, да? Но возьмем и больше вот так вот. Вот этот меч тоже переоденем и поехали. Просто мне кажется, что на вот этих вот кругах, что сейчас, лучше я буду более живучим. Мне почему-то кажется, что это верный ход. Я не знаю почему. Но хоть хочется мне просто быть тут чуть более живучим на ранних этапах. Потому что на ранних этапах, вот, я знаю почему, на ранних этапах вот эти вот бонусы, типа, блять, ну, 11%, 10%, они вообще как бы, ну, пососные, как по мне, да? И лучше чистые статы, пока не можем нормальные цифры набрать. Давай гору соберем. Целый горный массив. Сколько? 96. Ладно, зависит от компонентов. Вот эти две скалы ухудшили немножечко. Ухудшили качество. Качество, значит, нашей горы. Это печально. На самом-то деле. Так. Убиваем скелета и... Что? Да что с ними не так? Почему они делаются вот такими вот страшными? Давай стараться ставить хронокристаллы так, чтобы там, ну, не сражаться на их территории. Спросишь меня, а почему? А я тебе отвечу, почему. Потому что, сражаясь на территории хронокристалла, мы себе обеспечиваем крайне такую неприятную штучку, как ускоренный спавн мобов повсюду и везде. Думаю, что хочу вот где-нибудь здесь сундук. Поле битвы пусть будет. Скала, гора. Сюда 2 луга, сюда еще одну скалу, и будет хорошо. Вскроем мы с тобой, так сказать, эту казну. Да, начнут летать уродцы. Но получим много ресурсов. Ля, ну ты вообще крыса. Что это такое? Почему у него такая скорость атаки лютая? Жа, призрак призрака. Ля, какая-то лютая вообще тварь. Он мне не нравится. Я решительно против подобных ребяток. Так, ну слушай. Можем вот тут собирать гору красивую, получать много бонусов хп. Так, после этой битвы притормозим чуть-чуть, буквально чуть-чуть. Буквально чуть-чуть. Так. Давай вот так. Вот это вот сюда. Что это у нас такое? Мне добавить чистого урона. Так, давай, вот теперь уже, мне кажется, время выбирать приколы. Да. Смотри. Что контур удара. Тут урон прям хороший, я считаю. 17-28, тут без эффекта в принципе, да? 17-25, но 5 защиты. Я считаю, это приоритетнее, да? Более приоритетная вещь. Чистый урон... Приятно, но тут типа 500 хп. Сколько тут? 7 чистого урона, тут 2. А у нас есть вообще показатель? Ну вот сейчас нет у нас, в принципе, да, дополнительного чистого урона. Но если мы наденем вот эту вот бубылбу, то будет. И защита поднимется. Может, давай, пока мы, ну, как бы неплохо по лицу прохватываем, и у нас все шансы маленькие. Вот так попробуем походить. Зато с хорошим уроном. Смотри какой. 60. Ля, что творим. Промах.
промахи творим. О, ваншот. Ваншот залетел. Вот это, вот так вот, я считаю, мы должны сражаться. Так, ну и сюда лук. Получается, вскрываем эту штуку. Строим здесь. Здесь вот это вот. Хронокристалл. Ну, я думаю, в принципе, куда-нибудь вот сюда его можно поставить. Наверное, стоило вообще вот сюда. Ну да. Ну да ладно. Уже-то чё? Посмотрим сейчас еще 2 пака. Упадет ли мне дополнительная казна? Роща. Роща. Ну пусть здесь будет роща. Да, где-нибудь здесь. Где-нибудь здесь. Вот здесь где-нибудь. Вот. О, кстати. Кстати. Критический урон. Максимальное здоровье 315, 332. Тут чистый урон. Мы теряем 5 чистого урона, но получаем 100 здоровья. 11% бонус уклонения, который у нас сейчас 8. Ну, чутка поднимется. Сомнительно, но чутка как бы да. Давай вот эту оденем. Получить 35% крит урона приятно, но не то чтобы очень. Я вот что я думаю по этому поводу. Смотри, ваншотнули собаку. Кажется, задумка-то работает. По-моему, да? По-моему, работает. Слушай, ну, как бы, блядь, так вот подставиться, чтобы перекрывать этот лагерь прям вот конкретно. Не хочу, чтобы гоблинов много было, хочу их прям подушить гоблинов хочу. Не люблю я их. Самые неприятные противники, по ним больше всего промахов, по ним больше всего. И это очень прям, ну такое. Ну такое. Так. Можем, в принципе, начать собирать сюда горный массив. А можем начать сюда собирать горный массив. Или можем дойти до конца круга и понадеяться на казну, чтобы начать собирать казну. Ну вот так вот поставим. Чтобы начать собирать казну и чтобы все было красиво. Что думаешь? Думаю, что оно того стоит. Так, ткнули. Сундук. Окей, сейчас вот после убийства сундука нужно замереть. Сундука ничего не упало, кроме ресурсов. Ну пошли. С этого боя снова стоп. Дорожный фонарь. Я считаю, мы ставим вот сюда фонарь. И потом, если падает еще вот сюда, максимально просто душим лагерь этот, чтобы оттуда не лезло лишнего ничего. Смотри, какая цаца. Вместо топора. Давай возьмем. Нам важнее урон 32. Да. Нам важнее урон с нашими приколами. Все, вот теперь можно, кстати, уже начинать потихоньку собирать. Собирать крит шанс и крит урон. Уклонение 8%, но тут крит урон гораздо выше. По здоровью, что? Смотри, 351. 3 защиты. Я считаю, что вот этот приоритетнее, прям очень сильно приоритет. Выше. Выше в приоритете. Ну-ка, поехали. Не ваншотаем собаку. Мне не нравится не ваншотать собаку, но ваншотаем гоблинов. Микрогоблинов, по крайней мере, точно. Так. И сталкиваемся мы вот с чем. С тем, что у нас... Давай вот так. Вот так. Вот так. Вот так. И я думаю вот так. И я думаю вот так.
больше регена, больше максимального запаса здоровья. Просто начинаем строить наши горные массивы, начинаем вбрасывать как можно больше ресурсов в здоровье наше максимальное, потому что сейчас нужно... Вот этот круг обязательно выжить, короче, прям надо. Прям, я не понимаю пока что, зачем. Ты воспришь меня, а нахуя? Я тебе не скажу, потому что я не понимаю, зачем. Но внутри меня где-то есть чувство, что нам нужно этот круг выжить обязательно. Так. Потому что если мы его выживем, сможем неплохо, мне кажется, скинуться в деревне по ресурсам. Сюда поставим хронокамень этот ваш, хронокристаллы. Нужно подумать над тактикой заплута, потому что я не понимаю тактику заплута. Либо не думать над ней, а просто взять воина и все мозг вот это вот тут не дрочить, да, так сказать. Просто взять воина. За воина мы с тобой уже довольно-таки кошерно справляемся. Вот сюда бы можно было поставить. Я бы накрывал только одну эту. Не, вот сюда вот херачиваем маяк и продолжаем душить гоблинов. Мы, возможно, не выйдем, в принципе, на следующий круг. Да. Не пойдем, просто не пойдем на него. Потому что у нас лица уже нету. А тут еще идти и идти. И там еще пачка с 4 гоблинами. Слышишь, что? Давай вот так попытаемся сделать. Пошли вон отсюда. Все, забыли их. Вот, я думаю, что это было правильным решением. Почему? Потому что хочу дойти этот круг, а они бы меня убили. У меня 150 хп. Они там по 120 урона наносят, что прям очень больно. Вот меня бы... Как бы меня вот следующие ребята, да, уже не загасили. Ставим сюда. Ставим... Куда? Ну, сюда получается. А вот меня и загасили следующие ребята. Слушай, ну, я думаю, что мы один из двух. А, это мы типа в первой главе можем собирать все в случае смерти, а тут уже не можем. Тут уже новые ресурсы, и нужно убить второго босса. Вот оно как, сука, это все работает. Зато теперь мы это знаем. Ну, слушай, друг мой, что я тебе скажу? Что я тебе скажу? Построить мы себе ничего не можем, да? Я думаю, что на сегодня мы на этом закончим. Мы попытались, потыкались заплута во второй главе, посмотрели вообще, что она из себя представляет, это вторая глава, да? Вот. И, ну, пока что не очень понятно. За кадром где-нибудь я потыкаюсь, ты можешь мне в комментариях, товарищ, написать, что вообще ты знаешь про Плута, как лучше всего, может, там, по колоде, по приоритетным статам для него, что собирать, и мы с тобой вместе придем к консенсусу, как за Плута играть. Вот. А на этом мы сегодня заканчиваем. Ты можешь пока что спуститься там в комментарии, написать вот это вот все свое мнение, лайки поставить, подписаться, если не подписан на канал, обязательно. Поставить колокольчик, чтобы узнать о всех видео первым, конечно же. И также перейти по ссылкам в описании, там тоже подпишись. А вдруг что? Ну, собственно, всякое бывает. Вот, а на этом удачи и до скорых встреч.